Добрый день всем. Поставил магнитолу с Китая. Все подключил, даже до конца еще не собрал панель. Включаю. Все работает, вот меню. Здесь вот есть Navitel навигатор. Тоже все работает, все карты установлены. Все работает корректно, все без проблем. Вот нашел меня. Антенну от навигатора я положил вот сюда, вот, чтобы она не мешалась и провода далеко не пришлось тянуть. Вот радио. Все тоже ловит без проблем. Есть музыка, которая играет через флешку. Все работает без проблем. Можно подключить телефон по Wi-Fi. Вернее, с телефона раздавать интернет, по Wi-Fi подключиться. Ну, к магнитоле. Просто сейчас записываю с телефона. И поэтому не могу подключить. Вот о планшете. Версия Android 6.01. Также я заказывал УБД адаптер для того, чтобы считывать ошибки в машине, удалять ошибки. Все работает без вопросов. Что вам еще показать? Есть видео. Китайские друзья нам установили. Все показывает очень хорошо. Также стоит, поставил камеру заднего вида. Вот включаю. Все видно, все показывает. Камера более-менее четкая. Ночью еще не пробовал, как будет видно. На видео вот есть перемоточка. Все как на планшете. Такой же телефон. Также по Bluetooth можно связаться с телефоном или с этим ОБД адаптером. Все работает, все показывает. Сейчас выключу магнитолу на секундочку, включу эти, положу эти заглушечки. Вот здесь немножко пришлось мне срезать. А так магнитола села вообще без вопросов. Так, это нет. Здорово. Люди ходят, разговаривают со мной. Все снимается просто, легко, без каких-либо проблем. Все на заглушках, на пластике.
так я все собрал. Вот посмотрите, зазоров никаких нет. И даже еще пленку не отдирал с экрана. Пойдемте, я вам покажу камеру задний вид, как она у меня выглядит. Вот моя камера, вот как я ее поставил. Все нормально, все работает. Спасибо китайским друзьям. Буду заказывать у них еще что-нибудь. Приключение магнитола. Пишет, что логотип Toyota. Сейчас она загрузится. Не получилось. Ну ладно. Поверьте на слово. Когда включаешь магнитолу, пишет Toyota и Android. Также есть два выхода USB. Я их вывел в бардачок. Всем спасибо. До свидания.